Пора хорошенько посверлить. Так, что бы нам еще починить? Ух, слегка кружится голова. Давай сделаем еще одно отверстие. Мы работаем, играем, веселимся, как мы знаем, ку-крю. Ничто так не захватывает, как жужжание дрели. Никогда не устаю сверлить. Набираем обороты. Меня зовут Фил. Я сверлю изо всех сил. Ух ты! Да ты мастер! Так, что бы нам еще починить?